Книжки 1971 год, как это давно было, кажется, недавно, наверное. Вот я смотрю и думаю, все равно мужчины такие кокетки. Ну да, нет, ну серьезно. Вот. И такая, вот столько было интересных встреч, столько было разочарований, столько, ну в общем, было много чего. Но я понял только одно, что если ты чего-то очень хочешь сильно добиться, нужно просто поставить себе цель и идти прямо, не взирая ни на что, ни на какие-то, так сказать, вот просто, почему у меня получается? Потому что мне очень этого хочется. Несмотря ни на что. Если был жив Александр Аганович Тартаковский, я у него проработал 5 лет в ансамбле «Акварели», он бы не поверил, что у меня звание заслуженный артист России, что мои песни поют знаменитые артисты, и еще как бы что-то происходит. Он сказал, ну, Вовка, нет, да. Но я благодарен Александру Агановичу Тартаковскому, что я прошел очень хорошую школу в этом коллективе. Потому что, помимо сам человек, один сделать ничего не может. Коллектив. Вот где ты находишься, нужно быть ну, я всегда был, как-то, заводила комсомольцем отчаянным, и все получалось хорошо. Однажды, много лет назад, был день машиностроителей, и на Арбате киноконцертный зал «Октябрь», был большой концерт, который показывает, тогда раньше было там, ну, 2 программы, да, ну, 3, да, ну, по первому, да, самое главное, да, и вот был большой концерт, и вот с ансамблем «Акварели» мы должны были петь одну песню. Вот, мы ее спели, и тут кто меня дернул за язык, я говорю, а сейчас премьера песни, а на всю страну. Вот, и уже, да. Песня Павла Быкова, стихи Юрия Гуреева, «С прошлым не порвешь». А вы знаете, вот в то время «С прошлым не порвешь», да? Вот, и такая тишина, барабанщик там вообще, что ты несешь? Я уже объявил, поехали. Когда мы поехали, эта песня прошла на ура. Вот, и концерт вел Шалевич, замечательный был такой артист. Вот, и, значит, я выхожу, и на встрече идет Тартаковский, у него лицо пепельного цвета. Я же не знал, что после того, что сделал, в общем, коллектив расформирует просто. Вот, и я говорю, Александр Аганович, он так посмотрел на меня, Владимир Юрьевич, когда вас будет собственный коллектив, тогда и будете командовать. А сейчас пошли вы. И я пошел, приехал домой, моя Галя смотрела телевизор и говорит, слушай, Володя, говорит, первая песня так себе, а вот с прошлым не порвешь. Я говорю, а Ярик выгнался на самом. Проходит 3 дня, суббота, пятница, суббота, воскресенье, и в понедельник нужна репетиция. Я звоню в воскресенье на Большую Никитскую. Долго, ну, обычно тогда еще мобильных не было. Вот, гудки, потом, алло, это был Александр Аганович, Алюня, любимый. Я говорю, Александр Аганович, это Вова Михайлов, мне на репетицию приходить или нет? Он так помолчал, и вдруг говорит, ну это как вы считаете нужно. И бросил трубку, пи-пи. Я говорю, Галка, он меня простил. И так, вот так, вот все вот интересно, да, на самом деле так. Что я так долго говорю? Я пригласил сегодня в свой концерт замечательных артистов. И вот сейчас выйдет просто потрясающая певица, необыкновенной красоты. Это звезда, уже сейчас звезда. Но я помню еще ее маленькой девчонкой, когда 15 лет назад вместе с Владимиром Владимировичем Пасынковым мы написали гимн фестиваля «Открытая Европа, открытая планета». И она с мамой приходила вот, на конкурс. Уже тогда она от всех выделялась. Сейчас понять, в чем дело. Но она еще очень талантливая девочка. Сейчас эта певица поет в замечательном оркестре имени Олега Лунстрема, главная солистка. Она солистка Москонцерта. Она поет на самых престижных концертных площадках. И она очень спешит. И она очень спешит. Но я хочу сказать, почему она будет эту песню петь. В 1987 году, я в составе делегации больших артистов, мы поехали на фестиваль «Утро Родины». И я решил заняться сочинительством собственных песен. Пока все кушали, я сидел в клубе моряков, это было на Камчатке. Вот, и я наиграл песню под впечатлением Валерия Ободзинского, он летел с нами в самолете, подражал ему. 5 хризантем, белый бади понятый совсем. Смотрю, кто-то сзади курит, стоит. Я говорю, о, первый мой слушатель. Допел эту песню, а я еще так импровизировал, но пел под Ободзинского. Я вдруг слышу сзади голос, а слабо еще раз. Я так обрался, надо же, на край земли надо улететь, чтобы у меня появился первый слушатель моей песни. И я ее спел таким удовольствием, по роялю чуть ногой там. Так, здорово. И вдруг слышу сзади голос, я не слышу. Здорово.
И я не поворачиваюсь. А говорю, так кто эту песню написал, этот человек? Я говорю, я. И 17 выходит Валерия Бадинская, говорит, Валера. И сразу мы стали на «ты». И вот сейчас эту песню, которая так понравилась Валерию Бадинскому, споет очаровательная певица Мария Корнель. Встречаем. Премьера песни. Добрый вечер, дорогие друзья. Потрясающая песня «Пять хризантем». Мария, красавица. Пять хризантем в белой вазе поникли совсем. Серый рассвет заслоняет глубины золотой силуэт. Крыши домов покрывает зима серебро. Только вчера новый день мы встречали вдвоем. Красочный вид я сегодня с трудом узнаю. Грусть до краев захлестнула волной безмятежность мою. Сны наяву мне покоя опять не дают, но все равно я иду на концерт и пою. Приходит день, и все бурлит вокруг. Приходит ночь, и все стихает вдруг. Помчаться вдаль, куда-то даль, когда без тебя. Но образ твой навек запомню я. Помчаться вдаль, куда-то даль, когда без тебя. Но образ твой навек запомню я. Мысли мои возвращают обратно меня. Утро любви, бесконечно счастливые ночи и дни. Дом без тебя сохранять тепло твоих рук. Память мою здесь тревожит теперь каждый звук. Но все равно я иду на концерт и пою. Имя твое в самом сердце храню я как песню свою. Пусть над землей снова ясные зори встают. В море огней тот же красочный мир узнаю. Приходит день, и все бурлит вокруг. Приходит ночь, и все стихает вдруг. Помчаться вдаль, куда-то вдаль, когда без тебя. Но образ твой навек запомню я. Помчаться вдаль, куда-то вдаль, когда без тебя. Но образ твой навек запомню я. Помчаться вдаль, куда-то вдаль, когда без тебя. Но образ твой навек запомню я. Помчаться вдаль, куда-то вдаль, когда без тебя. Но образ твой навек запомню я. Запомню я.
Спасибо огромное, Володя. Я очень рада, что наконец-то я выросла и теперь могу как взрослая артистка выходить вместе с вами на большую сцену. У меня для тебя еще есть 2 песни, ну попозже, ладно? Потом покажу. Я желаю, давайте пожелаем молодой, уже профессиональной певице самого звездного пути, который есть у нас на свете. Ура! Спасибо рядом с такими композиторами. Лауреат международных конкурсов Мария Карне и Владимир Михайлов. Владимир Юрьевич, следующую артистку объявите, пожалуйста. Она стоит за кулисами, молодая, наша звездочка. Только объявите, ничего больше не Ну, говорите. подожди, я должен посмотреть, кто там. Настя, ты что, да? Нет, это Софья. Софья. Ну, в общем-то, в моем концерте плохих артистов нет. Сейчас вы сами это оцените. Я только могу сказать, что у нее тоже, я чувствую, это большое будущее. Для вас поет Софья Дятлева. Встречаем. Ой, хорошо. Давай, все. Ты все перепутал, Владимир. Давай. Ну, дело в том, что у меня есть Софья Дятлева, а есть сейчас... Софья. Да, Софья Фисенко, да. Сейчас я расскажу о ней. Здравствуйте, во-первых. Она приехала к нам, она не москвичка. Ну, будет москвичка скоро, наверное, да. Я знаю только одно, что в прошлом году в Сочи был чемпионат мира, чемпионат фестиваль молодежных студентов. Когда прекрасная юная девушка пела гимн России. На все сразу. На всякий случай, просто так. Итак, для вас поет Софья Фисенко. Мои русские леса об этом вторят. Восходит новая звезда, светлей всем будет, и дарит яркий свет она на радость людям. Путеводная звезда, маяк идущий, пусть день и ночь горит она для всех живущих. И в сердце Родины моей мы вас встречали, всех наших
Мы мало знаем эту певицу, но вы кричите браво. Расскажи о себе немножко. Ну, меня зовут Зина Физенко, и мне 15 лет, что еще можно рассказать, я не знаю. Ты принимала участие. В проекте «Голос дети» и также в детском Евровидении 2016. Голос чудесный. Я знаю одну. Обалденный голос. Молодец. Скоро поедет на Славянский базар в этом году. Ура! Пожелаем ему удачи! 40 Вы знаете,